Друзья мои, это я вышла на веранду. Посмотрите, что там на улице творится. Я боюсь туда выходить, но придется. Ой, мамочка, пошла. Господи, что тут творится? Что тут происходит? Вы посмотрите. Ой, сколько снега. Как же это перебраться? Сейчас, ребята, сейчас все сделаем. Вот такая красотень. Друзья мои, я просто вынуждена снять это для истории. Если вам, конечно, меня слышно, сегодня 28 марта 2023 года снимаю, как я сказала, для истории. Просто мне никто не поверит, что такое может быть. Вчера я для вас снимала весну, а сегодня, вот представляете, с таким огромным приветом скандинавским к нам Мурманск наведался. Ну, по-другому не сказать. Вот, ну, никак я этого не ждала и не гадала, и представить даже не могла. Ой, мама, что творится. В общем, все, друзья мои. Спасибо за внимание. Вы были на канале о жизни в деревне без монтажа. С вами была Виталя. А я прятаться в такую погоду. Ой-ой-ой-ой. В такую погоду хороший хозяин собаку из дома не выгонит. Все, текаю. Ой-ой-ой.